Всем привет, с вами снова я, Люк, на канале Карелла, и сегодня у меня для вас такая радостная новость. Ну, начнем с новинок. Сегодня мама мне принесла лак для ногтей. Мы по интернету заказывали там, лак для ногтей, там еще что-то она для себя заказала. Ну, там для бабушки, там все, все такое там для дома. Для жизни, можно сказать. И я еще заказала себе лак. Да. Давайте сделаем небольшой такой обзор на Вот такая коробочка. Кстати, лак называется глазурь от фирмы Faberlic. Запомните, пожалуйста, очень хорошая фирма. Рекомендую. Здесь э, такие, ну не знаю, похожие на Dance. Я думаю, какие-нибудь сучки, карамельки. Э, написано глазурь, потом лак для ногтей. И вот здесь нарисован такая звездочка нарисована. И тут какой-то силуэт крылышек бабочки. Ну, сбоку ничего особенного. Но с обратной стороны все то же самое, только здесь все по-английски. И вот здесь такая надпись, и здесь всякие карамельки. И наверху написано Фидерлок. Да, ну внизу там лучший ребенок на свете, пожил с родителями, да, вообще круто. И если мы откроем, то внутри мы найдем лак. Открываем, лак. Это лак зеленого цвета. Даже вы можете увидеть мои ногти. Я специально заказала, потому что я иду на день рождения и ну, все накрасится вот такой лак. Зеленый цвет, он очень яркий. Мне как раз это подходит к этому платью. У меня еще есть сережки с полимерной глины, зелененькие, ярко, такого же цвета, кстати. И они как раз мне подходят. Мы видим такой небольшой баллончик. Да, баночка такая, стекляшка. Видим, ну, она в форме такой звездочки. И здесь, опять же, силуэт. И сзади у нас есть номер номер пять ну 7185 ну или 7185 если хотите можете поставить на паузу еще раз прочитать и заказать себе такого же цвета лак кстати на страничке Фиберник вот такой лак очень мне он очень нравится и поэтому только из этого я заказала его Хотела я изначально фиолетовый лак. Или <свист> синий, не помню уже. Или розовый, вообще не помню. И вообще, А его не было наличия. И увидела зеленый лак. Он мне так понравился, что уже вроде фиолетовый. Вообще, на меня никакого внимания. Да, это я. И теперь <свист> такой несчастные новости. Наверное, многие знают, что я буду уже присутствовать на фестивале зеленым, я говорила в прошлых видео, и там я буду продавать свои изделия из полимерной глины, да, цены там будут не космические, да, ну и хотя бы... А, кстати, вот это я говорила, что не буду продавать. Это для моей мастершки. Есть очень много незапеченных изделий и целая толпа серёжек там что все сегодня купили и будем наклеивать и еще и вот еще там ну там всякая развалина всякая всячина короче все упало потом уберу все забыли так следующее ну, что я хотела сказать да и продавать я буду не одна а с моей сестрой Катей ну вы наверное ее много знаете там ну, многие, наверное, не знают. Екатерина Доброходова. Ну, это моя сестра. И мы с ней будем продавать наше изделие. Она мне она ви делала видео, но я хотела, но я посмотрела, что м -м, она сделала это видео и решила сделать такое Кстати, на фестивале зеленых я зеленый зеленых накатках. Да, цены не космические, и хочу сказать, хотя это был ну, вообще секрет, но она тоже пробо проболтала. хотя какой это был секрет, да, сережки будут по 50 рублей, может, я это и говорила, ну ладно. И а всякие изделия, миниатюра, будет там по 20-15 рублей. Ну, не очень мы такие профессионалы, и мы уж но больше всего, вот больше всего мне нравятся вот эти арбузики. Ой, это другой. Короче, у меня две пары. Тут еще один валялся. Вот он. Я еще одну пару слепила, если кто знает. И вот. Это первый, это второй. Кстати, весит они одинаково. На весах проверяла. И такие мои небольшие новинки oh, были да, тут ценники кстати, ценники я вам сейчас скажу сколько здесь здесь, в общем, тут на этикетке написано и стоит это все 20 рублей, да а еще с ним очень хорошо играть в пирамидки, как я это называю так классно выдвигать и выдвигать это все да yeah. yeah ничего не подумайте такого. Так, и еще приходите, короче, на этот фестиваль зеленый. Да, пользуйтесь Федериком. Там вообще все эти и одежда, и все. Это не реклама, нам не платили. Мне не платили. Просто хотела вам показать эту хорошую схему. Да, и кстати, приходите, если вы недалеко живете от Красноярска, приходите на наш фестиваль зеленый приходите и покупайте наши изделия, которые я сделала. ну и Катику. и приходите, покупайте, я буду очень вас ждать. И... не не дай бог, если вы меня зна знаете, просто скажите, если вы меня знаете, я с удовольствием. или вот не дай бой... бог, это будет какой-нибудь фанат. хотя бы один. Приходите, я, если хотите, я могу взять какую-нибудь одну монстряшку. Только я не знаю, какую. Подскажите мне, пожалуйста, в комментариях. Да, если что, фестиваль будет 21 июня. Приходите, я уже там буду с 11 часов с Катей. Уже будем там готовиться. Кстати, мы на столице будем, либо в начале, либо в конце, либо посередине, либо еще где-нибудь, я не знаю. Приходите в парку, поймите моего девчонка, я возьму Ханну или Робетку, или еще кого-нибудь. Пока!